До нас звернулася пацієнтка на зняття швів. Пройшло три тижні з моменту операції. Пацієнтка вже активно ходить її. Вона до нас звернулася з лівобічним гонертрозом четвертої стадії, комбінованою контрактурою лівого колінного суглобу. Пацієнтки було виконано тотальне допротезування лівого колінного суглобу медіал Пілод системою пацієнтка наразі. Дуже активно ходит, болей нет, полный объем движений. Скажите мне, пожалуйста, как вы себя чувствуете после операции? Отлично. После операции чувствую себя намного хорошо, отлично. Ой, даже, как говорится, почувствовала себя человеком. Те боли, которые уже невыносимо было ну, переносить, они ушли сразу как-то после операции. Вот. На второй день я уже встала, сейчас я уже хожу. Активно займаюся гімнастикою, яку ви мені советовали. Ну, я дуже довольна. Саме головне. Да. Ми хочемо вам побажати міцного здоров'я, подальшої легкої реабілітації, щоб вас нічого не турбувало і все у вас було добре. Дякую за гарний відео. Дякую большое. Мне очень понравилась здесь такая домашняя, уютная обстановка. Я когда шла на операцию, честно, даже не боялась, но волновалась. Ну а потом как? Операцию сделали, я ничего не почувствовала. Великолепно себя чувствовала и чувствую. И вам огромное спасибо за ваши золотые руки, за ваш коллектив. Коллективу очень большое огромное спасибо, потому что все все, кто здесь работают, они очень доброжелательны, они очень внимательны. И вообще коллектив очень отличный. Успехов вам, всего хорошего. Пациентов, как говорится, может, и не желают, но все равно без этого не бывает. Всего-всего вам хорошего. Спасибо вам огромное. Я просто почувствовала себя человеком. Я стала ходить. У меня эта проблема уже 10 лет была. Но просто уже больше терпения. Не хватало. И вот, к счастью, я нашла вашу клинику. Спасибо, я очень довольна. Дякую. Спасибо. Будьте здоровы. Спасибо большое.